Доброе утро, Саша У меня такой к вам вопрос Вдруг у вас уже был такой случай, был такой опыт У нас вчера выбыл свет и петельная машина в этот момент работала И получается сейчас она выдает ошибку Е012 Я уже все ее выключила, включила На все кнопочки понажимала, но все равно ошибка не Я уже крутила маховое колесо Она только издает звук и все А Е12 не уходит Может быть у вас был такой опыт, вы подскажете Я уже в ютубе все перерыла, там ничего такого нету Спасибо